да Привет, привет. Здрасте. Хорошо, у вас эхо нет. А то и на кого не попаду, у всех эхо эхо, эхо и эхо. А вы в наушниках уважаете да. собеседника, судя по всему. Ну, стараюсь. Это очень положительно вас характеризует. Вы откуда? я, по с вами встречался. Я только с девочками встречаюсь, скажу вам честно. Ну, с друзьями иногда, не В вполне, тут... что в чат рулетки в вот. этого. А, ну вполне ну, допускаю, да. я тут давно шастаю. А, я, чат я тут давно шастаю, где-то так уже лет пять, так точно. Старинный житель чат-рулетки. Но я все равно не помню, откуда вы. Да вы меня обосрались, да и нахуй послали. Вот что вы так ругаетесь? Ну разве можно? Мы же с вами приличные Не, люди. Вы же, так, вы же сами сделали это. Вот я негодяй, какой негодяйский, а? Признаю свою вину, понимаете ли, меру, степень, глубину. Да это без разницы мне вообще. Да? Ну так а что же вы тогда жалуетесь, если все-все в порядке? А, вы же сказали, что вы записываете там, что-то пишете. Я оперу пишу. Я не знаю, чего надо, допустим. Я уже встречаю раз в, треть в этой чат рулетки. Какой ужас. Можно сказать, что мы с вами прямо. уже встречаемся, наверное. Прям знакомые. Прямо, прямо встречаемся, я не знаю. Это просто попахивает да. каким-то ЛГБТ пропагандой. Знаете ли, ужас какой. Ужас. Так. Я так сказал. О чем мы с вами беседовали? А ЛГБТ, это вы сейчас сами сказали? Да, да, это я сказал. Представьте, я, я произнес эту аббревиатуру. Но а я при чем здесь? Вы, конечно, не при чем. Вы, вы, мне, вы мне привязываете, что ли, к ЛГБТ? Нет, знаете ли, когда я, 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 когда я привязываю, это выглядит несколько по-другому. Там, знаете ли, такие... Э Махнатые, махнатые наручники там э, всякие там ремни вот все эти вещи вот тогда я привязываю а так на ну, разве я вас привязываю что не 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 ну, вы что-то что сейчас лишнего сказали Ай-яй-яй, яй не вот это я наговорил так откуда вы давайте снова познакомимся зачем шкафом, За шкафом становится скучно. За шкафом, если у вас возраст, так позволяет мне говорить, за шкафом. Да, а что, а что, а что, за что, что, что такого в слове «за шкафом» возрастного? Где-то какой-то есть возрастной ценз в а, произнесении слова наше. «за шкафом»? Стойте, извините, вы же находитесь-то не у нас, а вы находитесь в совсем другой стране. Я помню вас, я какой? вас с вами разговаривал уже третий раз. Это вы говорили уже, я помню. У меня не, не, да, на, да, не да, девичья память, память извините, девочки. Я из Белгорода. А Если вы считаете человек, Белгород да. другой страной, то это попахивает уже уголовно наказуемым деянием, знаете ли. Посягательство на целостность Российской Федерации, знаете ли. Ой, вы наговорите себя. Да, я знаю, вы провоцируете. Я, во-первых, не девочка. Провоцирую. Ой, провоцирую. Правильно? На что же я вас провоцирую, это касатик? А вы только сейчас сказали, что я девочка. Любезный, ну на что же я вас могу спровоцировать-то? Ну на что? Вот что вы можете сделать? На что я вас могу спровоцировать, кроме бранных слов? Смотри, я могу на камеру посмотреть, тебе приехать, и найти. Давай, я согласен. Я только за. Более того, у меня даже формулярчик есть тут с собой. Могу, я тебя могу, тебе даже, могу тебе даже дорогу оплатить. Нет, ты мужик, взрослый. Ну конечно. Я же не подросток какой-нибудь. Сейчас только найду подписанный начальный формулярчик, чтобы не было все вот этого ну, просто ага. так. Да, да, да. Да, ну ты сказал, можешь приехать. Ты хотя бы адресок-то спросил. Ты мне адрес не отправишь, потому что ты... Не так понимаешь. я тебе его скажу. Так ну, не ну, что тебе отправить? Приедешь, э, предоставишь проездные документы, э, квитанцию об оплате проездных документов. Я тебе официально все через, так сказать, кассу оплачу. Дурак, а как что? же? А как же? Конечно. Ты дурак. Не знаю. Вот, вот честно, не знаю. Нет, ты из меня дурака, что ли, делаешь? А, нет, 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 зачем? Уже все сделано. До меня. Еще до меня. До да, меня. Да. Ну я не знаю, а кто я это сделал. Смотрю, ты... угу, угу. По... А не я тебя не буду грубить. Ты вот меня обосрал, зачем? Да где же я ни одного тебе бранного слова-то не сказал. Ну что, что ж ты? Тоже ты любезный. Ну как ты? А, ты еще стримишь. Я вспомнил. Ты говорил, что ты стримишь. Ой, негодяй, какой. Хоть записывай, хоть не записывай, мне вообще пой. Это да, это, это очень, это очень правильно. Вот такое безразличие, вот такое безразличие меня очень радует да на самом стрим, деле. Хоть стрим, хоть, хоть застримся. Застримся. Вот интересно. Да, тебе давай, вопрос. давай серьезно. Мне давайте я серьезно Прин... поговорим. Вот приносит отставим все наши стрим? неприязненные нет, отношения. Я тебе задаю вопрос: тебе стрим это деньги приносит, нет? Ну конечно, конечно. Мне государственный департамент Соединенных Штатов даже пропуск выписал. Нет, тебе. Тоже ну а ты что думал? То, что ты Смотри. Пентагон, сейчас я закрою пишите. имя. Вот пропуск Пентагон электронный, видишь, Пентагон написано. Да и не показывает. Эту... Ну, я тебе серьезно говорю, ну, конечно, да, мне прямо Пентагон деньги платят. Ну, а как иначе? Вот а видят, выдали, э, выдали бандеровскую кепку, говорит, че иди работай, иди, говорит, работай. Вот я и работаю, чушь. Пятьдесят гривен Сергею Нехай скажу, мало, але паника? від щирого сердца. Я серьезно, Белгородская народная республика. Мы соедин, собираемся присоединиться к Украине. Провели референдум. А, а чё да че ж паникуй-то? Где ж паника? Говорю, референдум паника провели. Паника а ты в глазах паника. Я тебе предлагаю должность, дурачок. Должность. Хочешь быть моим заместителем, давай. да? Пошел ты. Ну хочешь? Жигули. Ты представляешь, такой маленький, уже Жигули. Ой, фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Нет, ты сразу падаешь. Ты сразу падаешь в моих глазах. Хорошо, заместителем моим не будешь. Будешь дворником. Дворником пойдешь? В смысле? Ну, в прямом смысле. В Пентагоне дворником работать будешь? 6 тысяч долларов в месяц. И жилье. И жилье. Я читаю просто прескурант пресс Курант читаю. Ты в глаза смотри на себя. На себя смотреть. Я себя уже видел. Я, Но. я тебя изучаю. Ты, ты мне не... понимаешь, близок и приятен. Крайне Фу. Нет. Какая. нет. Нет, нет, нет. Я тебе не крайне не приятен. Так что ты, ты согласен? 6 тысяч долларов в месяц дворником в Пентагоне. Ты дурак, что ли? А, что, много, да? Ну ладно, пять. Нет, я, говорю, ты трех, что ли? Что, четыре? Ты не слышишь меня? Что, что сильно много предлагаю, да? Ну хорошо, талоны на усиленное питание. Подрастрельные дела об убийствах расследует прокуратура. Что же, за чей-то барахловый браслет мне подрастрельную статью? А что ж тебе за него? Талоны на усиленное питание? Ты дурак, что ли? Тебе да ты же уже говорил, я же с тобой не спорю абсолютно. Ну, вот я тебя спрошу, ты слышишь? Тогда, конечно, у меня справка есть. А, ну, а что ты мне так говоришь-то? Так ты же спрашиваешь, я тебе и говорю. Ты бухой или это твое обычное состояние? Слушай, ты мне Или это твое обычное состояние? Ты мне предлагаешь всякую херню? А, рублями могу предложить, понимаешь? Рублями. В смысле рублями? Ну, Ты в прямом говоришь. смысле, что думаешь, мы рубли не печатаем. У нас печатная промышленность на самом высоком уровне. При современном развитии печатного дела у них на Западе подделать советский паспорт это такой пустяк, о котором даже смешно говорить. Вот даже паспорта ваши печатают. Что там рубли? Печатай дальше. Печатать Ха-ха-ха. Да, я тебе больше что скажу, мы даже э, ваших министров обороны меняем, вот как хотим. Да, печатать дальше. Не ты понравился ты нам Шойгу, судьи. мы его раз сняли. А, угу. нихуя себе делаю, как мозги работают. А ты думал. Главное, <главное> что работают. А, у тебя они вообще нихуя не работают. Знаешь почему? Сейчас будет откровение. Давай. Нет. Не-не. Не? -не. не? Сейчас ты мне глаза откроешь. Смотреть. Ну, мочи. Не, я думал, ты что-то скажешь. Так ты же мне только что хотел сказать, почему у меня мозги не работают. Я-то бедный, вот уже больше 50 должен? лет мучаюсь без мозгов-то. Думаю, ну вот единственный человек попался наконец-то на моем пути, который мне очи мои откроет. Ну нет, и этот оказался. Ты какой лет? 96, 69. 96 или 99? Нет, 69. Я все время путаю. У меня цифрами. Мозги же не работают. Так ты мне напиши здесь в чат. Сколько тебе лет. Так я же тебе сказал 69. Ты любишь 69? Нет, ты напиши, ты напиши мне в чат. Вот, ты вот любишь здесь, 69 лет. лет? И напиши, как тебя зовут. Степан Андреевич, запомнишь. Ну вот туда... Напишу. Не, не, Степан Андреевич, Пучали. мне лень с тобой переписываться. Мы, не, с тобой, мы с тобой будем глаза в глаза разговаривать. Что вот эта переписка обезличенная? Обезличенная переписка. Записывай. Что, Степан Андреевич, а ты что, не слышишь? Боишься? Степан боишься? Андреевич Бондаренко. Да мне лень с тобой переписываться. И попахивает какой-то вот что любовью боишься? однополой. Смотри, я тебе Ты мне становишься скучен, честно я тебе скажу. Мне становится с тобой скучно. Давай что-нибудь веселенькое расскажи, давай что-нибудь. Там телетили, траливали. Распустились тут без меня. Что за репертуар у вас? Надо что-нибудь массовое, современное. Как это? Тролливали, телетили, вы это нам не телетили, это мы не траливали. Давай что-нибудь. Я тебе сейчас фамилию свою напишу. Давай, фамилию свою напиши. Давай. Поклянись. Чтоб я сдох. Иди, начерти пару формул. Хорошо. Иди.